зовут Соня, а меня Камила. Сегодня мы на канале Малашки-Близняшки. Мы снимаем челлендж «Кто из нас?». Для этого у нас есть таблички. Поехали! Девочки, кто из вас больше спит? Ну, мне вот кажется, что в школьные дни Камила больше спит, а в выходные я. Мне кажется, что я больше тебя сплю. Поэтому ты сегодня стала раньше, чем я. Да. Ой. Я забыла. Кто из вас чаще плачет? То есть у меня больше как бы то есть в школе как бы больше таких моментов, можно так сказать. Кто из вас злее? Ты злее! Ты постоянно агрессивная. Лучше катается на коньках? Да ты всегда в снегу валяешься. Потому что я тоже ведь умею на коньках, я лучше, чем ты. Я не топаю, как ты. Кто из вас ленивее? То есть я не люблю посуду мыть. Кто из вас больше сидит в телефоне? А кто из вас лучше снимает в ТикТок? У меня 71 подписчик. Кстати, не говори то, что я фан, потому что у нас видео разные. И еще заходите в ТикТок и подписывайтесь на наш канал. Кто из вас старше? Где-то на 2 минуты. У кого из вас больше приложений на телефоне? Так как Камила где-то 3 приложения, которые она скачала. У меня скачанное приложение у нее больше. Кто из вас сладкоежка? Я больше ворую сладости из ящика. Она любит мороженое. Она не преступление. Кто из вас любит готовить? Это значит, типа она и типа я. Типа никто. Да, типа никогда. Кто из вас, девочки, храпит ночью? Ты храпишь, ты сегодня вообще как медведь спала. Я вообще не спала. Конечно, вру мне. Не, я правда не спала. Ты храпела, как не знаю, кто плюешь в спячку. Кто из вас чаще моется? Ты не чаще моешься. Я чаще. Кто из вас чаще моет посуду? Я сказала, я не люблю посуду. Кто из вас больше врет маме? Врунья. Даже сейчас врешь. А я всегда рассказываю, ты всегда от мамы что-то нибудь развел и чем-нибудь пеленкой там терешь пол, не знаю, и говоришь, главное маме не говори, главное маме не говори. Я помню, как и я сразу иду маме говорить. Так что? Кто из вас ябеда? Ну ты только что. Ты ведь ябедничаешь, ты сказала, я сразу говорю, иду маме. Так что ты ябеда. Ладно. Кто из вас прогуливал школу? Я тогда у меня головой ударили, меня лестницей ударили по голове, и я сразу побежала домой. Кровь шла. Мы у мальчика взяли телефон, позвонили маме своей. Еще какой-то учитель из 4 класса мне обработал рану. И ватку туда приложил. У кого из вас, девочки, был парень? У меня не было. Было. Нет, Коля. Не было. Козел. Ну, Камилы он появился в садике. А у нее тоже. Колян. Кто из вас самый капризный? Я думаю, то, что капризно, это я так понимаю, то, что я у мамы что-то больше прошу, я добиваюсь этого. Поэтому, если она мне не купит, я ее заставлю купить. Например, как плеер. Я заставлю купить. Он недорогой. Кто из вас предложил снимать это видео? Никто. Это наша старшая сестра.
А теперь наше видео подходит к концу. Подписывайтесь и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить нашего видео. И вы были на канале Милашки-близняшки. До новых встреч! Мы вас любим!